хозяйства. Все правильно? специалисты квалифицированы, имеют высшее образование и являются профессионалами в своем деле. Мы уделяем особое внимание обращениям граждан, что позволяет выявлять наиболее такие приоритетные направления транспортного обслуживания. На сегодняшний день при оплате картой МИР стоимость проезда дешевле. К примеру, мы можем взять городской коммерческий маршрут номер 17. Специальную карту можно оформить на автотранспортном вокзале, можно ее оформить, в принципе, на станции Раменская. У нас все транспортные компании и водители в том числе гуманные люди, в принципе. Одним из мероприятий является установка ГОБО-проекторов, которые создают изображения различных знаков безопасности на пешеходном покрытии. Добрый день, дорогие любимые наши радиослушатели! В эфире Ирина Моисеева. И в нашей сегодняшней передаче «Актуальное интервью» мы поговорим о транспортном обслуживании населения Раменского городского округа. Сегодня в нашей студии начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации округа Александр Викторович Храпов. Добрый день. Александр Викторович, вы у нас человек новый, поэтому давайте познакомимся, расскажем нашим радиослушателям о вас. Обычно краткая биография, где родились, учились, живете, что закончили, какие учебные заведения. Являюсь коренным раменчанином, родился в Раменском, заканчивал гимназию раменскую, нашу 7-ю на то еще время. Сейчас она просто гимназией называется. В университет поступил в Государственный университет управления. Потом параллельно обучался в МФЮА на юриспруденции. И решил начать свой путь рабочий с компанией Мострансавто. Проработал там год и решил пойти по специальности работать в администрацию в 2016 году. Сначала я поработал в управлении потребительского рынка и развития предпринимательства 2 года. И потом решил все-таки транспортное начало взяло свое и перейти в отдел транспорта и дорожного хозяйства. Сколько вы уже там работаете? Если брать муниципальный район, тогда еще был отдел транспорта и связи, он назывался, он был в составе управления инвестиций транспорта и связи. Я там поработал год, и в 2019 году, как нам всем известно, Раменский муниципальный район преобразовался в Раменский городской округ. В округе этот отдел стал называться уже отдел транспорта и дорожного хозяйства. Ранее, как я уже упомянул, управление это было. Сейчас это обособленный отдел, подчиняющийся курирующему заместителю главы. Тогда давайте поговорим подробнее о вашем отделе. На базе управления он образовался, я так понимаю, да? В муниципальном районе, да, в округе уже обособленный отдел такой, самостоятельный. Но вы к администрации относитесь, да? Конечно. Да? И курирующий заместитель у вас? Да, Владимир Вячеславович Жиров. Хорошо. А сколько сотрудников у вас работает? Работает в моем отделе, помимо меня, 4 сотрудника. Это мой заместитель и 3 эксперта отдела. Это специалисты, которые по узкому направлению, по транспорту, дорожному хозяйству. Все правильно? специалисты квалифицированы, имеют высшее образование и являются профессионалами в своем деле. Это очень радует. А чем занимается ваше структурное подразделение? Структурное подразделение занимается анализом ситуации в сфере транспортного обслуживания населения в рамках округа, созданием условий, в первую очередь, для предоставления транспортных услуг населению, осуществлением контроля в сфере транспортного обслуживания населения, разработкой планов развития транспортной системы, привлечением перевозчиков и, в принципе, самое главное, наверное, для наших граждан – это рассмотрением писем, обращениями и организации по вопросам, относящимся к компетенции нашего отдела. А какие задачи поставлены перед вашим отделом? Первая задача, и, наверное, основная, это организация транспортного обслуживания населения в рамках нашего округа, развитие маршрутной сети наземного транспорта, выездные проверки
транспортного обслуживания и, конечно же, мероприятия, направленные на снижение травматизма на железных дорогах. Ну, вот такая основная тема, которая беспокоит наших жителей, ну, это естественно. Как осуществляются пассажирские перевозки на территории Раменского округа? Мы уделяем особое внимание обращениям граждан, что позволяет выявлять наиболее такие приоритетные направления транспортного обслуживания. Постоянно ведется анализ потребностей жителей в пассажирских перевозках. Ну, при разработке маршрутов учитываются обращения, запросы, голосование на нашем портале Добродел, который все знают, сложившийся устойчивый пассажиропоток, обеспечение транспортной доступности к таким самым социально значимым объектам, крупным районам, жилым многоэтажным застройкам, коттеджным застройкам, к местам отдыха, местам работы основной, пересадок на железнодорожный транспорт. Ну вот пассажирские перевозки – это процесс довольно-таки непростой. Какие службы и организации в нем задействованы? Ну, конечно же, задействован уполномоченный орган по транспортному обслуживанию населения администрации Раменского городского округа в лице нашего отдела, а также автотранспортные предприятия. А у нас автотранспортное предприятие в округе какое основное? Естественно, основное предприятие, как и по всей Московской области, это акционерное общество Мострансавто. Это как раньше ПТП называлось? Раньше, да, пассажирско-транспортное предприятие. Ну, то есть ПТП. Да. По традиции, по привычке, как называли его. А сколько муниципальных маршрутов организовано в нашем округе? И какие транспортные предприятия их осуществляют? Ну, вообще у нас существует реестр муниципальных маршрутов регулярных перевозок Раменского городского округа. В его состав входит 55 муниципальных маршрута, 26 из которых являются социальными, и 29 это коммерческие маршруты. Ежедневно на линию выходит порядка 187 единиц транспортных средств. Это автобусы и автолайн? Да, все верно. Вот еще такой вопрос, который очень интересует наших жителей и часто в соцсетях его задают. Действуют ли льготы на коммерческих маршрутах? На сегодняшний день при оплате картой МИР стоимость проезда дешевле. К примеру, мы можем взять городской коммерческий маршрут номер 17. Называется он Холодово, микрорайон 10 мясокомбинат. Стоимость проезда за наличную оплату составляет 50 рублей. А если мы приложим карту МИР, эта стоимость составит 40 рублей. То есть получаем скидку в 10 рублей. Хотелось бы еще упомянуть то, что с 1 августа этого года в 5 городских округах Московской области, это Одинцовский, Люберцы, Ленинский, Чехов и Наро-Фоминский, уже запущен пилотный проект по предоставлению льготного проезда на 143 коммерческих маршрутах. Срок пилотного проекта до 31 декабря этого года. Льготы и скидки на проезд получают следующие категории граждан. Я их перечислю, у меня есть с собой такой небольшой список. Это держатели социальных карт жителей Московской области в размере 100%, держатели единых транспортных карт Московской области, учащегося и учащегося, проживающего в сельской местности в размере 50% с 1 по 35 поездку и 99% уже с 36 поездки. Держатели единой транспортной карты Московской области в размере от 7% до 35%, в зависимости от количества поездок в месяц. И держатели единой транспортной карты, которая называется льготная, в размере 50%. Итак, в случае успешной реализации этого пилотного проекта до конца этого года в Московской области планируется запустить это глобально уже. Все коммерческие перевозчики с 1 января 2022 года при условии положительного эффекта уже тоже будут обобщены, и это будет по всей Московской области распространено. А можно поподробнее, что такое единая транспортная карта, где ее получают и кто ее может оформить? Это всех касается или это какие-то отдельные категории жителей? Социальную карту можно оформить на автотранспортном вокзале, можно ее оформить, в принципе, на станции Раменская, на железнодорожной. Но это доступно любому жителю, да, конечно, независимо конечно. от социальной Нет. категории. Единая транспортная карта, она позволяет осуществлять поездки только по округу или по всей Московской области? В будущем по всей Московской области. И для всех видов транспорта или только наземный?
Для всех видов транспорта, да. То есть и на метро можно будет прокатиться? Ну, да? метро это уже больше московская история, да. Ну, да. То есть электропоезда Да, и общественный автобусы, транспорт, да, на общественный сегодняшний транспорт. Хорошо. Давайте тогда перейдем еще к одной очень важной теме. Тоже она актуальная, бывает достаточно острая. Как осуществляется контроль и работа компаний-перевозчиков? Очень много бывает случаев, когда у людей возникают какие-то вопросы, и поэтому куда могут они обратиться со своими вот этими вот замечаниями, предложениями или в конфликтных ситуациях? Ну, понимаю, актуальный, насущный такой вопрос для каждого из жителей нашего округа. Могу сказать, что еженедельно проводятся рейды совместно с сотрудниками ГИБДД, управлением регионально-административного транспортного контроля, административно-пассажирской инспекцией. Мы выявляем нарушения правил перевозки пассажиров на муниципальных маршрутах, нарушение схемы движения маршрутов, работа терминалов безналичной оплаты. Ну и ГИБДД в своей части уже следит за правилами дорожного движения относительно наших водителей. В автобусах размещена информация с телефоном горячей линии номер 46 313 13, на которую каждый из вас может обратиться при любом вопросе касательно нашей специфики. То есть это может быть и то, что отказывают в безналичной оплате, только по наличке можно проехать. Бывают такие. Это наиболее частый вопрос, который задают граждане в соцсетях, что отказывают. Да, бывает, терминал не работает. Терминал. Да. А вот если не работает терминал, да. проезд бесплатный? Проезд бесплатный, да. Стикеры расклеены на всех транспортных средствах по нашему округу. А имеет ли право водитель высадить пассажира, который не оплачивает проезд? Ну, честно говоря, были истории с школьниками, недобросовестными, скажем так, которые пользовались вот этой вот ситуацией и как бы продолжали проезд по своему маршруту. Данный вопрос выносили в Министерство транспорта и дорожной инфраструктуры Московской области, они в свою очередь в Московскую областную думу. Но пока ситуация такая в подвижном состоянии, ищем решение. Но я имею в виду не недобросовестных пассажиров, а вот в том случае, если не работает терминал, а у человека нет наличных денег, чтобы оплатить проезд, имеет ли право водитель требовать покинуть транспортное средство в таком случае? Ну, у нас все транспортные компании и водители в том числе гуманные люди, в принципе, и относятся с пониманием. И, в принципе, я думаю, проблем не должно возникнуть. Ну, потом неработающий терминал, это же не проблема пассажира, правильно? Правильно. Проблема техники. Проблема техники. Все понятно. Помимо автотранспортного сообщения у нас функционирует также и железнодорожное, которое очень востребовано жителями и гостями нашего округа. Как обстоят дела в этом направлении? Территория Раменского городского округа, она является одной из самых насыщенных объектами транспортной инфраструктуры. По территории округа проходит два направления Московской железной дороги. Мы знаем, это Рязанская и Казанская. Общая протяженность направлений 66 километров. Количество станций и платформ 23. Стоит упомянуть и интенсивность движения на Казанском направлении. Она составляет более 96 поездов в сутки, на Рязанском более 200 поездов в сутки. К сожалению, с 1 января 2021 года по сегодняшний день количество погибших на железнодорожных путях, на инфраструктуре железнодорожной составляет 33 человека. У меня, в принципе, есть раскладка. Думаю, можно сказать то, что 43% от этого количества, которое я назвал, 33 человека, это нарушение правил прохода по пешеходному переходу. То есть прямо на переходе сбивает человека. Это невнимательность, это наушники, это капюшон и наши гаджеты любимые. 34% это подъем, спуск на ЖД-платформу, так называемые зайцы, которые хотят безбилетно, бесплатно пролезть на платформу, прокатиться, проехать. И это им стоит жизни. Да, к сожалению. 15% это суицид.
к сожалению, и 3% состояния алкогольного опьянения. Мгм. То есть подавляющий, конечно, процент это невнимательность, что Да. очень беспокоит, потому что железная дорога это объект повышенной опасности. А какие принимаются меры для того, чтобы обеспечить безопасность граждан? Ну, мероприятий достаточно много. Я сейчас основные перечислю. Все мероприятия направлены на снижение травматизма. Проводится систематическое информирование граждан городского округа о правилах поведения и соблюдения мер безопасности при нахождении на объектах железнодорожной инфраструктуры в СМИ. Последние 2 года мы прям очень сильно пропагандируем этой темой в социальных сетях, в сети интернет. Также в дошкольных и учебных заведениях проводятся уроки безопасности, участие в которых принимают сотрудники ЛУМВД, работники УРЖД, администрация. Проводятся агитационные и разъяснительные мероприятия, в которых принимают участие представители Раменского хуторского казачества, молодежные организации, волонтеры. Можно сказать, что на постоянной основе рабочей группы проводятся объезды с целью выявления несанкционированных троп, переходов через железную дорогу. Ну и стоит сказать, что на территории округа еженедельно проводятся рейды с выездом на объекты ЖД-инфраструктуры, характеризующие наиболее степенью травматизма граждан. Что еще можно сказать о мероприятиях из новых? Одним из мероприятий является установка ГОБО-проекторов, которые создают изображения различных знаков безопасности на пешеходном покрытии переходов через железнодорожные пути. Данные знаки предназначены для напоминания нашим гражданам о необходимости соблюдения мер безопасности на ЖД-инфраструктуре. Можно сказать, что мы подсмотрели этот способ агитации у пиар каких-то компаний, у коммерческого сектора. Я думаю, эта новинка привлечет внимание. Ну вот мы видели на станции Раменская и у платформы Фабричная такие вот необычные изображения. Да. Они, по-моему, круглосуточно, да, светятся? Они в вечернее время светятся. В вечернее время, да. Мгм. И интересный такой проект, действительно привлекает внимание. Люди сразу как-то Да, это новинка. навострились, да, что это такое, у всех интерес, и, соответственно, оторвались от своих гаджетов, внимание переключили на это изображение, посмотрели, это, оказывается, у нас железная дорога впереди, надо как-то повнимательнее себя вести. Вот Да, интересная заставила идея. отвлечься. Да, Это здорово. радует. Подобный проект устанавливается вообще впервые на территории Московской области. И мы планируем на станциях и остановочных пунктах Удельная, Кратово, Есенинская, Фабричная, Ипподром этот проект дальше развивать. Ну вот еще обратила внимание, так как я тоже принимаю участие в рейдах, о которых вы говорили, Конечно. как Еженедельно. журналист освещаю. Вот, обратила внимание, что обустройство пешеходных переходов у железнодорожных станций у нас достаточно на таком высоком уровне. То есть везде вот эти вот оборудованные проходы, потом накопитель типа змейка. Как бы его некоторые не ругали, что задерживает движение, но начинает он дисциплинировать людей, потому что у нас, например, вот на платформе Ипподрома раньше все шли со всех сторон к платформе, Да, прямо напрямую. напрямую на пути. Вот. А там достаточно такой вот интенсивный поток электропоездов. Сейчас, смотрю, уже так не пройдешь. Вот. И появились новые информационные щиты. А вот еще какие-то разметки новые. Это что такое? Ну, вообще я расскажу о наших глобальных мероприятиях. В этом году еще помимо ГОБ-проекторов мы отсняли и смонтировали 4 социальных ролика для размещения в социальных сетях и на телевидении, и в сети интернет. Установили, как вы упомянули, 22 информационных щита, информационных стенда, таких ярких, которые бросаются в глаза, люди видят, обращают внимание. На 12 остановочных пунктах как раз и на Рязанском, и на Казанском направлении железной дороги. Также нанесено 16 предупреждающих изображений. Это прямо на плоскости асфальта, как раз и перед змейками, в подходах к железнодорожных станциях.
Также для волонтеров мы приобрели ветровки, которые участвуют в профилактических мероприятиях, тоже такие яркие, голубого цвета, чтобы люди обращали на это внимание. Ну, в принципе, такая обширная работа ведется, и она продолжится, я думаю, в следующем году. Еще обратил внимание, волонтеры раздают памятки такие интересные для детишек, раскраски. И еще вот последний раз, вот когда мы были на рейде, брелочки светящиеся, светоотражатели. Да, это агитационный материал, мы тоже закупили специально для распространения, в первую очередь, наверное, и деток, которых надо с мальства обучать безопасности, говорить, как это важно, и всегда напоминать об этом. Да, на рейдах мы раздаем также на мероприятиях, которые в учебных заведениях также проводятся. Так что глобальная работа ведется в плане пропаганды безопасности. Давайте напомним нашим слушателям контактную информацию вашего отдела. Адрес, телефон, электронную почту. Да, это телефоны отдела и телефон горячей линии, который, еще раз напоминаю, размещен в транспортных средствах 46 3 13 13. И электронная почта ramtrans@inbox.ru. Можете обращаться, ваше обращение не останется без внимания. А находитесь территориально вы в здании администрации? Да, здание администрации, Комсомольская площадь 2. Спасибо. Я напомню, в нашей студии сегодня рассказывал о транспортном обслуживании населения нашего округа начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа Александр Викторович Храпов. Спасибо. Спасибо вам за большое приглашение. за такую исчерпывающую, очень интересную, познавательную и полезную информацию. Много мы сегодня узнали. И поэтому хотелось бы вам пожелать дальнейших креативных идей, успешной их реализации, ну и, конечно же, удачи. Спасибо. Будем воплощать в жизнь. Спасибо вам Всего большое. доброго. А мы с вами прощаемся, наши дорогие любимые радиослушатели. Желаем вам всего самого доброго. Будьте внимательны и осторожны, берегите свою жизнь. Будьте счастливы. Всего доброго. До свидания. До свидания.